Ну прямо сейчас мы предлагаем вам стать настоящими художниками. Не тем, кто сидит за своими телеэкранами, к сожалению, а тем, кто пришел к нам вот прямо сюда, в торговый центр Апола, на Титова 36. Вот, насколько я знаю, у нас уже есть вот две участницы конкурса. Они уже стоят и ожидают меня. Здравствуйте, девушки, как вас зовут? Алена. Дарья. Алена, Дарья, в общем, задача ваша будет достаточно простая. Художников в лицо обычно не знают, обычно знают их по работам, правильно? Но, тем не менее, в лицо знают писатели. Сейчас вам надо вспоминать и как выглядят писатели, и пытаться проявить себя как художницы. Вот у нас есть два портрета э, Гоголя. Вот он, я думаю, надеюсь, вы помните, как он выглядит. Вот, это будет ваш писатель. Вот, и Антон Павлович Чехов. Надеюсь, что вы тоже помните, знаете, как он выглядит. Такой доктор в очках, я думаю, вы определитесь. Так вот, прямо сейчас у вас есть два маркера. И за минуту вам нужно закончить портрет художника писателя. Ну что ж, я предлагаю вам пройти непосредственно к неоконченным портретам. Засекаю время. И как только вы будете готовы, я начинаю. Поехали! Так, ну, Николай Васильевич Гоголь начался у нас с глаза. Я почему-то думал, что он начнется он немножко с другого, э, с другой черты лица. Так, ну, Антон Павлович Чехов у нас... Антон Павлович Чехов у нас получается мужчиной в самом расцвете сил. Хоть он уже и с бородой, тут и в бабочке, и наверняка женат. Но, тем не менее, вот так вот. Э, я на самом деле считаю, что победителя должна определять, ну не знаю, кто, кто хочет определить победителя, да, кто захочет что-то определить победителя. Может быть даже я это сделаю, может быть люди, которые здесь находятся. Вот, а, не знаю. Я на самом деле вот друзья люблю и Гоголя и Чехова. Но, сейчас я вот начинаю призадумываться, кого же я люблю из них больше. Вот, а, вот самая колоритная часть Николая Васильевича Гоголя начала появляться. Само собой, появляются его усы. Вот, я думаю, что все, кто у нас э, был в городе, в любом случае проезжали эту самую улицу Гоголя. Вот там можно было его увидеть. Э, Гоголя и на самом деле. И вот сейчас у нас в эфире похож на Чарли Чаплина. И это правда. Да. Ну а Антон Павлович Чехов тоже, да, уже, если можно так сказать, фактически завершен. Ну что же, друзья, минута прошла. Заканчиваем свои работы и, э, не знаю, давайте сегодня я выражу свое экспертное мнение. Кто же мне больше понравится? Э, Антон Павлович Чехов тоже мне нравится, на самом деле, не меньше, чем Николай Васильевич Гоголь. Но, если быть честным, то Гоголь похож больше. Поэтому я даю победу вам. А вместе с победой я даю вам билет на одно замечательное мероприятие. Джаз-кабаре Олега Скрипки. Приезжает к нам совсем скоро, поэтому приходите и отдыхайте. Спасибо вам большое.